А нет, эту песню поет Ира с Мариной, а я вспомнил, я хотел, чтобы они вот эту песню спели, она коротенькая. А грудь у нее каналье была как футбольный мяч, и талия, и так далее, и все остальное хоть плачь. Она влюбилась как кошка, была с ним мягка как шелк. Ну, он поломался немножко, и ей навстречу пошел. Пошел, значит, ей навстречу, и был одобрен вполне. И в самый же первый вечер вернулся домой на коне. Но он позабыл о законе, а смысл закона таков. Не любят умные кони возить на себе дураков.